Какой-то лайк вы тут говорите. Где лайк? Нет никакого лайка. Не, ну я поставлю, конечно. Неожиданно Дрейк умирает. Слышишь? Ну смотри, мы... Реагирует на меня, Будь здоров, когда да. мы с Неви находимся в другой части Ой, карты. блядь. Ну, это надо как бы объяснять. И чё? Так это я даже не чихнул. Лагуя, спасибо за полгода. Хес! Донат мой! Женит. Эй, хуй! Хуяк! Блять. Бля! Я в ахуе. Пошел отсюда, блядь! Сейчас чихну. А, ну ладно, подождите, я хочу. Ебать, я когда чихаю, как будто умираю. Как будто это последний раз я делал в жизни. Ёбаный рот, блядь! Долбоёб, блядь. Я в ахуе, ёбаный рот. Чего? Хуя! Ёбаный рот, нихуя ебал, блядь. Лох! Да заебало! Под ногами нет! Долбоёб, блядь. Ой, бля. Я без звука посмотрел, то там музыка играет, мало ли, АП. Блядь, ёбаный рот! Да, надо кровак вернуть. Нихуя себе, вот это меня ебануло. Это да, это надо. Фу, сука. То есть тут вообще в принципе звука нет. Ебать. И не важно, что это, браузер или Опять игра, новые. просто... Вот, и все. А я в этой квартире чихал? Фу, блядь, нахуй, лох. Ой, блядь, сука, лох. Ой, бля. Почему мне, блядь, Странно, смешно? что What меня the тогда fuck? слышно. Меня почему слышно, блядь? Ой. Ой, блядь. Здорово, чат. Привет. Дару, Если Кару. хотя бы один раз дотронешься до своей Ой, шеи. бля. А, кстати, пушка. Люблю Хелси и чатик меньше, чем... Нихуя себе тайминг. Люблю Хелси и чатик меньше, чем 3. Ой, ебать, опять тайминг сейчас был, походу. Вот это Нихуя за 5 дней лям просмотров, кстати. А вписка, где сразу сколько? Несколько стримеров. За 5 дней не набрало столько просмотров. Блядь. Ой, это что? Ебать, а что тут со мной? О, провалился в снег. Ебать, что с прической? И ржёт, Корона, долбоёб. блядь. Вообще, кстати, реально корона Всё. в итоге потом была. Я считаю. Все. Я считаю. Да сейчас чихну. Ебанушка, блядь, ебаная, Ёбанушки, воробушки, блядь. Ой, блядь. Сука, ну это, конечно, вообще, блядь. Вот это я попал нахуй. Что так вот, Масленников. О. Ой, блядь. Путин, блядь. Уа! Сука. Сейчас, подожди. Хуй, блядь. Ёбаный А свят. впереди ведь лето, Оно-то. дорогие друзья. Это же все Тик-ток, аллергия ебучая. Жесть. Фишка. Блядь, нахуй, ёб твою мать. Так это вы? Да, сейчас Сука, чихну. долбоёб. Ебанутый, блядь. Ебу гусей. Ебу всех нахуй. А, бля. Ой, сука. А! Звонил бы и сказал об Быдло этом. ты Я тогда не ебаная, мучилась бы блядь. от неизвестности. Привет. Что он смотрит? Я смотрю беременна в 16. Писька!
Ебать. Какого хуя я смотрю с того, как я сам чихаю, и еще смеюсь с этого? Я долбоёб? Я долбоёб, что ли? Блядь, она еще стримит? Этот ГТФ-бое? на желтом. Хуй, блядь. Алло. Видос с самодельной шарманкой. Конченый, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Ксюша, блядь. Я там сейчас включу, а там я не знаю, что там будет. Тупо киберпанк. Лагометр, блядь. Нахуй мне нужен? Да долбоёб! Не корона, бру. Да вроде выздоровел уже. Так, Спасибо. Нью-Ворлды удалить. Так это вообще не я чихнул. Мы тут Так, протестировали. целую, блядь, планету. Мне нужна маленькая карта. Ой, блядь, карта нахуй. Вот. Бля, что за аудитория долбоёб? Я, блядь, живой. Мертвый. Я заблевал. Ой, блядь. Я что? В ТТ видос с твоими чихами собрал 20к лайков. Да ну нахуй. А можно на него ссылку? Будь здоров. Будь здоров. Попади. Ёбаный рот! Блядь! Ай, най. Ебло ебланное, блядь. Блядь, меня нос нахуй оторвется, пиздец. Еще следующий. Что ты, блядь? Промок? Хуй промок, Будь блядь. здоров. Я чихнул. Еблан, бля, ебаный, Фух, блядь. сука. Донайте мне на лечение теперь, короче. Чё? А тут чё? Чё? Женя. Чё сейчас дверь закрой. Чё, блядь, было? Даже слушай. Блядь. Охуй. Тайминг, блядь. Пиздец, мы сидим. Ой. Ку-ку-ку, блядь. Сидим и смотрим, как я чихаю. Пиздец. Иху-ху! Иху-ху! Блядь. Теперь я гружусь Ну, как я до сих пор не понимаю, почему некоторые пропускали четвертый. Я реально понимаю, почему Первый, это смешно, второй, блядь. третий, пятый сразу. Ну, вонючий. А почему другие стримеры я не вот, чихают, блядь, в четвертом кстати? сидел, а? Это только у меня... Блядь. Ой, сори. Пиздец, блядь. Сори, нахуй. А где ты? А я хуй знает, мне почему смешно, блядь. Я не знаю, реально. Это охуевший. Ой, блядь, аж слеза потекла. Ну пока Ой, вроде бля. нормально. Хуй! Будьте. Жопа! Будьте. Блядь! Слушай, да пока они там взрывайся. сидят, мне кажется, нормально. Блядь! Блядь. Заходите. Будь нахуй мертв. Жесть. Ел. Осуждаю. Да зайди. Сегодня вечером, значит. Ну, а я чё? А я все, ебать. Спокойной ночи, как говорится. Я... Так, подожди, тикток скидывает. Называешь девочку шлюхой? Сколько, подожди? Ха. 180 тысяч лайков? Чего? Подожди. Шлюха – это та, которая дает всем. Но тебе-то она не дала. Просто очередь еще не дошла. Че это за хуйня, господи? Почему здесь 180 тысяч? Блять, что нахуй? За 3 дня 180 тысяч. И это только лайков. Подожди, а просмотров там сколько? Ебанумба, блять, стоп. Сейчас проверю, сколько просмотров. Там, наверное, миллиард. Сейчас, через телефон просто это сделаю. Охуеть. Ой, Дизи. 800 тысяч просмотров. Куплинов БРФФ, блядь. Я в ахуе. А чё в комментах пишут? Понял. Подожди-ка. Ой, бля. Ясно. На удивление меня в ТикТоке, походу, знает вообще вся аудитория ТикТока. Я серьезно. Как, например, вот когда Дилара записала ТикТок, и там я появился, там все комментарии про меня. Вообще на всех похуй. Там я. Тут еще
60к. Тебя эта тема наркотиков, как-то А, это... Что, блядь, 45 тысяч лайков на вот это? Бля, ну, сестра хотя бы не зря умерла, блядь. Ой. Так, все. Все. Бля. твою семью. Бля. Не может быть. Бля. Ебать морда, блядь. Так, ладно, окей. Осуждаю. Все тогда хорошо. Я тогда сейчас А чё осуждаете-то? Я же ничего такого не сказал. Блять, ебать. Это моя сестра вообще. Или Кто? Думер? А я думер. Роблокс плюс аниме. Я в кто? Сейчас чихну. Кто, блядь? Осуждаю. Я как-нибудь сдохну. Быдло ты ебаный. Ну, я имею в виду вот из-за этого. Чё без хромака теперь твоя башня сливается со шторами. Иногда кажется, что ты лысый блондином будешь. Или светлые шторы поставь. Или хромаки. Да не нахуй. Я говорю, скоро поставлю, мне надо новый хромак покупать. Заебал, блядь. Короче, я заебался эти чихи смотреть. Да, я... Вот это да! Я люблю варить борщ, потому что это, сука, мощь. Играю в Майнкрафт каждый день. И что я могу тебе сказать? Мне...